Майстриня Анна Хомічева у нас у гостях і сьогодні робимо різдвяну прикрасу. Ось таку гарну, червоненьку із зеленим листочком. Доброго дня Аню! Здравствуйте! Ми вже побачили, яку красу будемо робити, да. тож тепер розкажіть як. Сьогодні у нас буде майстер-клас по подавлення такого прекрасного цвіточка, який називається рождественник. Це как раз такого цвіток, який часто у нас з'являється в нашому інтер'єрі в новогодні праздники, в Рождество. И мы сегодня попробуем сделать именно вот такой цветок, как украшение для наших женщин. Это будет брошь. Нам понадобится для нашего мастер-класса. Это фетр. Он есть разного формата и достаточно большая цветовая палитра. В данном случае мы будем использовать красные и зеленые тона. То есть есть очень разные красные, зеленый также очень а, разный. Вот мы увидели сейчас один вариант, да, где красный более такой приглушенный. Сегодня я предлагаю попробовать немножко другие Мершая оттенки. Справа, да, да, более яркий красный и немножко, наоборот, приглушенный зеленый. Что нам понадобится, кроме фетра? Нам будет также нужен клеевой пистолет как основной инструмент для сборки нашего украшения. Можно собирать данную брошку несколькими способами. Можно ее сшить, а можно использовать клеевой пистолет. Так вот, мы попробуем сегодня второй вариант. Вместе с тем нам понадобятся сегодня ножницы, ручка, такой вот карандаш и выкройка. Вот так она выглядит в виде вот таких лепесточков, листочков. Ну и просто я э -э намалевала на звучанном Да, да, я их нарисовала на обычной э бумаге и то того размера, который мне нужен, и мы можем теперь не один цветочек сделать по э этому лекалу. То есть наши телезрители могут э также самостоятельно рисовать любой размер э лепесточков, э даже не на бумаге, а сразу непосредственно на э фетре. Итак, с чего мы начинаем? С того, что мы на нашем фетре наносим вот такой рисунок, как раскрой делаем. Просто малюем обвод. Да, в данном случае я именно вводила уже выкройку на фетре. Вот. То же самое мы сделали и на зелененьком. На, на зелененьком, да, тоже. Вот у нас нам понадобится 7 лепесточков красного цвета, это больших, и 7 маленьких. Вот, то есть число 7 тоже является таким в какой-то степени и магическим, и счастливым для многих из нас, поэтому мы вот выбрали именно такое количество цветков, лепесточков. Также серединку мы украсили бисером, то есть нам понадобится еще и бисер. Но ну, вместе с тем можно взять не только бисер, можно взять какие-то бусины более крупные, вот, и тогда украшение может тоже смотреться более так вот крупно и значимо. значит мы приступаем к тому, что мы будем просто вырезаем. будем просто э, вырезать сейчас наши э, лепесточки и после я покажу, э, как мы будем их. я э, э, же их складать. да. Э, формировать. то есть пока я вырезаю эти цветочки. Э, так, у нас да, енапода да, должны... раздивытесься. вот все... Ці яскраві прикраси, які ви до нас принесли. Почнемо з ось цих різдвяних янголів. Бо сьогодні різдво, і справді дуже доречно, що сьогодні у нас на ефірі також є янголи. Вони дуже яскраві, чудові. До речі, з якого матеріалу вони виготовлені? Ангели це теж як то тобто из шерсті просто різна текстура. Це mm -hmm. вот шерстяные, выполненные в техніці э, сухого валяння И С они помощью... Да, они выполняются с помощью специальной иглы для валяния и вот так формируется такая фигурка ангела. То же самое можно сделать и из фетра, просто будет несколько иначе выглядеть, то есть не такие объемные, как из шерсти. С такой же техникой сделана вот эта квитка. Да, это тоже брошка и тоже выполнена, но не в сухом техніки не сухого валяння, а мокрого. Тобто, низка відличається сам технологічний процес із виготовлення. Вона така яскрава для модниць, для сміливих, так. які не бояться бути модними, так і і привабливі. Використовують такі великі прикраси. А для тих, хто полюбляє маленькі прикраси, також є варіанти. Вони також з фетру і з бісером і виконані приблизно в у такій же технології, як сьогоднішня прикраса. Ну, тільки вони э, шиті. Тобто, якщо сьогодні ми будемо соєднювати деталі всі з допомогою клею, э, то вот тот вариант, который вы показали, он выполнен именно с помощью иголки і нитки. І звичайно, є в нас игрушки. Все-таки домовичок та дракончик. Да, то есть дымовичок это как хранитель домашнего очага, который защищает наш дом, нашу семью. И вот он тоже выполнен в технике сухого Осенью, валяния, да, и прекрасно да, может украсить наш дом. И дракончик с сердечком. Доречным будет подаруночком до, буде до будь-якого свята. Да, любовь, он такой дарит любовь всем обладателям этой игрушки. Але в нас є ще прикраси в іншій техніці. Так, я гадаю, это да. це материал, інш, інший матеріал. Є у нас зелена квітка. Но Я хотела показать, что на самом деле брошку можно сделать из множества абсолютно разных материалов, и они будут оригинально и красиво смотреться, то есть не только вот из фетра, а из шелка, из шифона. То есть разнообразие материалов позволяет как не ограничивать нашу фантазию, творить и быть красивыми. Або навіть а ведь выкрасиваете штучники литы. Да. да, для литы это очень Спасибо. идеальный вариант, это брошка, заколка, то есть может быть... Так, до речі, вона подвійна, вона да. подвійна у нас. Є і для волосся, і можна пристібнути до будь-якого одягу. Так. З цим вже закінчила. Ну, поки ми розглядали, вже пелюстки да. для квітки готові. І можемо вже склеювати. Так, да, покажу, тобто, що у нас вийшло. У нас вийшли ось вот такі лепісточки, тобто один побільше, і другий поменше. Дальше мы будем формировать уже наш цветочек. Для этого нам нужно каждый лепесточек с помощью нашего клея соединить с одной стороны, то есть, чтобы получился вот такой кармашек. Сейчас я это уже склею. Мы выдавливаем небольшое количество клея. Зажимаем, и нам нужно время, чтобы этот клей подсох. В принципе, мы могли без шиты. Да, ну э, с клеем, скажем так, это быстрее. Единственное, что вот неудобство с клеем работать, то что он тянется, да, оставляя такие вот э, полосочки, которые впоследствии обязательно нужно убрать. Потому что если э, не убрать, то украшение может оказаться э, несколько неряшливым, неаккуратным. Также с, при работе с клеем. Э, есть такой момент, как то, что если мы выдавим слишком много клея, то он вылазит и ну, потом будет виден на изделии, что тоже нежелательно. Поэтому... Может, да, да. Поэтому мы используем максимально немножко. То есть вот таким образом мы склеиваем все наши 7 лепесточков большого. И маленькая. цветка, да. Також. И э, маленькая. Ну, пока вы я еще покажу одну прикрасу. Я гадаю, она носится вот так вниз, да, Каня? Вот так. Да, это больше именно как колье. Тоже вот с использованием это шерсти. Да. да, и тут использовано сочетание и сухого валяния, техника и мокрого. Досить оригинально. И, до речи, позаду тут у нас Шкиряна? да. Так такая так, квитка. Так. Так, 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 так. в принципе, вот сама шерсть и фетр вот, очень хорошо сочетается с вещами именно в зимние упоры, так как у нас ассоциируется тоже с теплом, с чем-то таким вот мягким, то что зимой хочется укутаться, укрыться. Вот и я думаю, что вот украшения из ветра они прекрасно дополнят любой зимний образ А наша брюшка прекрасно подойдет для верхней одежды да, в темных тонах то есть это иметру такой и, да, и для свитера подойдет поэтому я думаю что наши мастерицы которые уже отдохнули в праздничные дни и может быть уже захотели что-нибудь творить у них как раз вот будет хорошая идея достаточно, вот мне кажется, несложная эта техника, ничего такого сложного нет, просто вот есть такая идея, мне кажется, что достаточно интересно получается результат. Так, главное, чтобы было надхвенье, чтобы была идея, ну, материалы эту дивже изъявляются еще. Еще одну квитку, да, мы не показали нашим глядачам, вона э, трошечки Скромніша, ніж інші прикраси. Да. Так, вона буде доречна до, до будь-якого образу, не лише до сміливого, а навіть до вишуканого. Вона да, саме в сухому валяні, тому вона вот така плоска фактично виходить. Але, тим не менш, вона також виглядає як справжня, але трошечки просто інша. Да. Так, Це теж як варіант творчества. У Нас же трошечко, да, осталось трошечка, так? Осталось еще два, там три листика. Я могу э, вам предложить, пока я вот э, занимаюсь так, склеиванием, вырезать, так. да вырезать вот еще У -у -у. Э, три уже листика к нашим цветочкам. Э, получается, нам будет нужно три больших листика и один поменьше. Вот я как раз я спробую, шивашку вырезать и Взагалі він дуже пластичний і ніяких складнощів не повинно виникнути, так? Так, він дуже мягкий і ніяких препятствий при вирізанні ніс сложності теж. І пелюстки у нас можуть бути трошечки несимметричними. Я гадаю, це буде особливість, якщо мені щось не вийде. Звісно. Сами э, листики у цветка Рождественника они на, немножко такие вот э, не классические, они угловатые, и поэтому вот при вырезании нужно вот эти уголочки соблюсти, чтобы все же у нас получился не, не классический листик, а листик Рождественника. Так, у меня э, готовы уже все э, лепесточки, э, теперь я могу приступить непосредственно к тому, чтобы собирать и формировать цветок. Это делается тоже достаточно просто. Мы берем два лепесточка и при помощи клея их соединяем в центральной части. Как таковой серединки у нас нет. Вот. Она сформируется за счет краев наших лепестков. Мы это делаем тоже с помощью клея. Такая я захопилась вырезанием этих чудовых листочков, они, справда такие нестандартные. То есть клей достаточно быстро высыхает, застывает и скрепляет наши лепесточки. И в нас створится квиточка. Да, постепенно мы ее вот так формируем. И листочки також. Да, листики нам понадобятся уже в самый последний момент. я как раз я довырезаю до этого момента. Цветок можно делать и более крупный. Просто нарисовав листики большего размера. Форма лепестка, кстати, тоже может быть отличаться от той, которую предлагаем мы сегодня. Вот, то есть есть разные варианты исполнения. В принципе, схожесть с цветком рождественником нам дает Сочетання, от... да, сочетання цветов і може бути как раз особність листиков которые ви зараз вирізаєте. І взагалі ця квітка нам нагадує про новий рік завжди, навіть якщо ми бачимо її або влітку, або восени, вже все рівно створюється якийсь такий новорічний настрій або різдвяний. Тож, нехай така квітка буде у кожного і буде надихати так впродовж року, і тільки на Різдво. Так, ну, фактично, вот, перший слой ми вже зробили, У нас вийшла ось вот така основа. Ось така квітка в нас вийшла. Чудова. Угу. Це перше, перший такий етап. Так, да, ще ми да. будемо маленькі клеїти. Тепер ми будемо. В том же принципе, в серединку каждого большого лепесточка э, вклеивать наши маленькие лепестки. Отлично. У нас остается без так что мы еще встыгнем показать. Да, мы ну, будем стараться э, все это показать. Я тогда, может быть, расскажу, что мы будем делать дальше, что нам понадобится. Э, вот э, контур, который я показывала, пригодится для того, чтобы нарисовать как текстуру листика. Листик станет, лепесточек станет больше похож на настоящий. То есть здесь можно сделать эту текстуру любым цветом. Я предлагаю вариант золотой цвет. Ось цей контур покажем нашим глядачам. Это совсем не складно сделать. Виглядало як вишивка, але виявляється все набагато простіше. Ось ці близькі можна намалювати звичайним контуром, придбаним у будь-якій крамниці. І це не складно. А мені каже, що наші вот майстрині раз... не справляться з цією задачей. Да, так, вот как раз мені показалось, что золотой цвет да, сочетание красного, золотого, как. Ну, Дуже так, є святковості. Кстати, да, вот для наших сегодняшних праздников, которые мы все празднуем. еще нам осталось два лепесточка но ну, вот, работая с клеем да есть определенное неудобство то что он липнет и э, к рукам и к пальцам скажем и, и мы трошечкой поспешаем а среди нас будет чудово. чудо да, да. сейчас да. Вот последний уже лепесточек я и квиточка да. будет готова да и фактически наш цветок уже э, готов дальше мы можем приступить к его декорации лишний клей ми зможемо убрать. Як ми робимо серединку, те що ми її вишиваємо, я розумію, але там у нас нібито що на залишилося вот. там відклеюй щось, так? Да. серединку ми, кстати, тоже не вишиваємо. Тож тобто я предлагаю опять-таки варіант того, що ми наносим клей в центральную часть нашего цветочка и просто насыпаем на не застывший еще клей у да, и у нас так вот прост. получается тоже достаточно быстро мы формируем нашу серединку то есть просто вот так вот сейчас он у нас рассыпется но мы его лишний потом соберем вот а такая хитрость, а я гадала, что да. все складно, треба то есть, вышива, да? да, то, что не попало на клей, оно сыпется, если нам нужно еще сделать более плотный, то есть еще добавить клея, можно сформировать более выпуклую часть нашей сердцевинки. Дальше я также достаточно быстро покажу, что мы делаем дальше. У нас, нас уже точка. готовы наши листики, и мы их располагаем сбоку цветочка с обратной стороны. Вот, то есть тоже мы их будем крепить с помощью клея. Мы их вначале соединим между собой, а после э, прикрепим с обратной стороны. То есть мы можем так вот порепетировать, посмотреть, как это будет выглядеть. Нагадаю чудово. Да. Все и, нач и начинаем склеивать. В принципе, у нас останется еще один, скажем так, момент, который необходим для завершения это прикрепить непосредственно саму основу булавки, для того, чтобы у нас уже как раз получилась наша брошка. Можно туда прикрепить, до речи, шматочек магниту и поместить на холодильник, например. Да, можно не только сделать брошку, можно и сделать елочные украшения в такой технике. Можно украсить просто помещение дома. Подвесиво їх, може бути, на веревочку, ниточку. То есть, я... можна? Все то есть, украсить можна. Така краса у нас вийшла. Залишилося два етапи: це розфарбувати контуром да. будь-яким і також прикріпити або магніт, або булавочку. Да, крепится следующим образом. у нас есть еще фетр, из фетра. мы вырезаем круг, чтобы закрыть, может быть, не совсем красивое место сзади, да, где у нас виден клей. вот мы вырезаем круг, прикрепляем булавочку и кругом уже закр закрываем все лишнее, что, может быть, не нужно, чтобы видел Хто-то Ось така краса у нас вийшла, ще раз покажіть нашим глядачам. Ось таку прикрасу можна зробити дуже швидко. Хвилин за 20 так точно можна, якщо ще й викрики малювати. Тож, шановні глядачі, експериментуйте, робіть такі прикраси не лише до Різдва, а на кожний день. Дякую, що ви були з нами. Ще раз вітаємо вас зі світлим святом Різдва. Нехай ваші мрії здійснюються. Ми з вами прощаємося, але не перемикайте, бо для вас ще й сюжет. Тож до побачення.